Всем привет! Вы у Елены Лапко на канале. Мое земледелие, мое увлечение. 1 числа я купила бройлеры КОП 500. И они очень сильно замерзли. Я их отогревала. И они все равно простыли, у меня чихали. Я испугалась. И пропоила их всего лишь 2 раза левомицицином, таблеточкой. И в эту баночку раздавила зимний чеснок, у меня такой уже проросший был, в водичку. И знаете, ничего, сегодня 8 числа, им будет сегодня 7 дней. 7,5, правильно. И ничего, вот эти темненькие, это мои ауруканы. Я их покупала, яйцо выводила, их вместе пока содержу. Они у меня не чихали, потому что они у меня были здоровы, но не заразились. Все равно они были вместе. Чихали, хрипели, боялась. Ну, пропоила день-два, все нормально, ни один не сдох. Покупала их 20 штук, все живы-здоровы. Ну, буду наблюдать дальше. Содержание у меня бройлеров 1 раз. И вообще в брудере все держу 1 раз в этом году, так как нагляделась видео. Брудер у меня-то маленький, у меня еще 2 большие есть, с мужем сделали. Ну вот, может, кому-то будет это полезно. Очень выручал, уже не 1 раз левомицицин, это антибиотик. Его хорошо давать и когда поносит птица, и когда простывает. Еще в одном случае я пользовалась стрептоцитом. Давала, он сухой порошочек, давала нюхнуть, но не этой птице, другой. Это дополнение как бы к видео. И стрептоцит, хочу рассказать, очень хорошо, где у вас расклев или ранка у птицы, посыпать порошком этим сверху. Очень хорошо заживляется ранка. Ну вот, а сейчас я с вами, наверное, попрощаюсь. Очень много дел. Вот такая моя птичка, жива-здоровая. Хочу сказать, бройлер намного спокойней. Эти мои малыши, карандаши, очень сильно прыгают. Когда открываю брудер, они такие возбуждаются сразу. Ну вот, лечите, не давайте птичке болеть, пусть она будет здоровая, радует вас. А сейчас я с вами попрощаюсь. Пока-пока, ребята.